Продолжаем нашу постоянную рубрику «Сэндвичи со всего света». Сэндвич Рубен – один из самых мужикатых, таких мужицких сэндвичей, потому что он делается с ржаным хлебом, с квашеной капустой, с русским соусом, да, именно русским соусом, если что, это практически, кетчунес, и, само собой, с солониной. И мы начнем с создания солонины для сэндвича Рубен. Кстати, этот сэндвич Рубен, его нужно будет, само собой, в итоге поджарить. И жарить мы его будем на вот такой вот антипригарной сковородочке от Биола линеечки Гранит Грей. Яйцо, зацените, народ. Вообще просто без масла, без ничего, вы только зацените. И такие же есть кастрюли, воки, грили, блинницы и даже посуда для индукционных плит. До конца сентября действует бесплатная доставка. Купить вот такие вот стильные и очень недорогие офигенные антипригарные кастрюлечки, воки и сковородки от Биола можно по ссылочке в описании. Мы возвращаемся к сэндвичу и будем его потом собирать и жарить на вот такой сковородке от Биола. Ссылки в описании. Солонина штука достаточно простая. Я не буду перечислять все специи, их достаточно много. Это имбирь, корица, душистый перец, лавровый лист, это кориандр, это семки горчички, это какая-то острота, то есть достаточно много всего. И в этой подливе нам нужно прокипятить кусок говядины. В принципе, это может быть свинина, но в идеале это то, что идет на брискет, то есть говяжья грудинка. Для начала нужно ее зачистить от лишнего сала, потому что наш маринад через сало не особо пройдет, потому что жир отталкивает воду. Мне, как вы видите, не очень сильно повезло, то есть у меня тут чуть ли не половина сала, что уж тут поделать. Само собой сало. То есть жир говяжий сохраняем, на нем прекрасно можно жарить, делать всякие соусы, бла-бла-бла. Но нам сейчас нужно именно куски чистого говяжьего грудиночного мяса. Да уж, такое себе количество жира на количество мяса. Зато мясо, та самая грудинка, то, что надо. Сколько нужно специй, соли и сахара, смотрите с точностью до грамма по ссылочке в описании, если кому интересно. Если у вас есть такая возможность, добавьте во всю эту подливу с солью, сахаром, со специями, добавьте немного нитритной соли. Нитритная соль, она там убивает, не дает плодиться всяким микробам, используется в пищевой промышленности, штука не вредная, но в нашем плане она не для убийства всяких микробов, а для того, чтобы цвет у солонины был такой яркий. Все это дело после закипания кипятим, минимум 20 минут, короче. А когда прокипятили, остужаем, обязательно остужаем, суем туда куски мяса и убираем в холодное место на целых 5 дней. Да, у меня вот остался кусок льда от экспериментов с чистым льдом, замораживаемым домом, поэтому я использую его для остужения подливы. Точнее, жидкого маринада. Прошло 5 дней, и вот это вот мясо, которое в маринаде простояло, мы просто отвариваем. Отвариваем мы все это дело минимум 2 часа, лучше 3, минимум 2, на супер маленьком газу. Можно туда кинуть новые специи. Почему я говорю новые? Потому что, само собой, все старые мы выбрасываем и час промываем мясо. После 5 дней в такой соленой, проперченной, с кучей специй в воде нужно мясо, не знаю, хотя бы часик в проточной воде промыть. И варим мы уже, само собой, не в этой соленой воде. Там специй достаточно напиталось. Охлаждаем и можно нарезать. А что по остальным ингредиентам? Вы можете увидеть, когда я отрезаю, что там примерно, не знаю, миллиметров 6-7 такой крутого такого цвета алого. Это может показаться копчением, но мы ничего не коптили. Такой цвет дает нитритная соль. Если бы мы оставили на 10 дней, то было бы еще глубже. Квашеная капуста. Можно сделать самостоятельно, конечно, но у нас сегодня покупная для сэндвича. Швейцарский сыр или любой другой реально мощный по аромату и вкусу сырец. Еще в состав этого американского сэндвича, входит русский соус.
Я такой, интересно, что же американцы считают русским соусом? Наверное, горчицу, хрен, что-нибудь еще. Ну, короче, кетчунес. Ну, Russian dressing, русский соус, у американцев это кетчунес. Иногда с другими добавками, но это кетчунес. А ржаной хлеб должен смазываться чесночным маслом. И угадайте, что такое чесночное масло. Ну, это сливочное масло с обычным чесноком. Американцы, конечно, кладут туда сушеный, потому что у них распространен сушеный чеснок, но мы, само собой, положим свежий. Хлеб, само собой, черный, либо супер ржаной, то есть прям суровый хлебушек. Ну, представьте себе, солонина с кетчунезом, с чесноком, с квашеной капустой и в булке. Вообще не та тема. То есть нужен вот такой хлебушек. Жарим на сковородочке от нашего спонсора Биола. Антипригарная штуковина, отличная, ничего не пригорает, стоит копейки, ссылочка находится в описании. Ну, здесь на самом деле масло не нужно, но в рецепте идет чесночное масло, поэтому будем жарить хлеб на чесночном масле. Вот так. Само собой, переворачиваем через несколько минут. Вот так вот. Ну, чеснок впитывается с маслицем. Но, если вы хотите, чтобы поплавился сыр, то нужно подготовить горячую духовку, потому что сэндвич, блин, реально здоровый. С другой стороны, тоже 3-4 минуты и минут на 5 в духовочку. Вот и наш сэндвич Рубин прямо из духовочки. Но сыр течет, все горячее. Давайте пополамчик его разрежем. Это нечто, что выглядит так, что это стоит попробовать. Так. Я думаю, я откушу еще разочек. Что же я могу сказать про Рубин сэндвич? Эта штука, во-первых, она вкусная, и она точно под пивас. Эта штуковина с солониной, кому интересно. Наша вареная солонина, это достаточно мягкое вот такое вот мясо, достаточно соленое, с гигантским количеством специй. То есть прям ароматное мясо. И оно добавляет этому сэндвичу свою тему. Сыр тоже мощный. Капуста, квашеная капуста, солоновато-кисловатая, хрустящая. То есть, я бы сказал, что это хороший сэндвич. Я бы дал ему 7 из 10, не 6 из 10, потому что сочетание великолепное. Но и не 8-9, потому что делать достаточно запарно, а в итоге получается просто офигенная штуковина под пивас. Он стоит того, если в баре или в ресторане этот сэндвич сделают для меня. То есть, я куплю бокал там 0,5 или 0,7
прохладного пивасика, каком-нибудь нефильтрашечки, прям, чтобы там вот пузырики вот так шли прохладного в запотевшем бокале. И вот этот горячий сэндвич с квашеной капусточкой, с практически рулечкой, да, с кучей специй, с капусткой, вот это вот все с сыром мощным, для меня принесут закусывать. Самому делать, ну такое. Но это вкусно, это безусловно вкусно. То есть 7 из 10, пожалуй, точно. Огромное спасибо всем, кто ставит нашему проекту про сэндвичи пальцы вверх. С вами был славный дружа Обломов. Кушайте много, кушайте вкусно и предлагайте в комментарии, какой сэндвич сделать дальше, даже если он будет очень сложный.